Очень хорошее средство от кашля, о котором многие забыли, но оно тянется еще с Советского Союза. Благо, в аптеках оно есть, и называется это средство грудной эликсир. Очень у него хороший состав, довольно хорошо помогает и стоит относительно недорого, чуть больше $1. Поэтому принимать его довольно просто, но лучше, конечно, проконсультироваться с лечащим врачом, которому вы доверяете. Вот его состав. Ну и, конечно, нужно смотреть, обращать внимание, нет ли у вас аллергии на составляющую этого грудного эликсира.